Привет всем, друзья, любителям зимней рыбалки. Приехали мы с Михалычем на речку на ночь. Попробуем на лиму поймать. Сейчас будем ставить жерлицы и на стук будем ловить, пробовать, когда стемнеет. Вот такая речка, тут коряги, там мель. Тут будем расставлять жерлицы. Ладно, что будет интересно, я буду включаться, показывать. Что, поймал, Михалыч? Ну а вот и первый налимчик. Да, отлично. Блять, слышу удар какой-то непонятный. Ну вот, хорошо. С почином. Сейчас я буду опускать. Глубоко. О, опустилась. Не пойму, про удар потом. Да. Какой зарево. Да, красиво. Про удар был, а потом не проверил. Блин, слабый, а? Так, жерлица сработала. Да. Не знаю, еще не вытащил. Тащу. Что-то хорошенькое, бля. Ух ты какой! Красавец! Отлично! Да. А, хороший какой, а! Ух ты, заглотил, так заглотил. Ага. Как же мы тебя вытащить-то? Короче, корягов надо, да? Ну, видимо, да.
Чай? На большие? Да. Не, у меня жерлица сработала. А, жерлиц? Да, на живца. А, я думал, ты поймал на это. Ну как же мне тебя оттуда вытащить-то? Я думал, ты настукался. Да. Только не стыки в ломку, так вот. И на леску не наступать. О, отлично. Прям мусолил. Ну что ты? Червячок. Так, есть, поймал. Михалыча поймал. Ух ты какой, а. Сопротивляется. Ух ты, блядь. А, пиздец. Михалыч, да, Багор? В сумке, в этой, в детской. Все, не надо, не надо. Вот еще. Офигеть. Да. Офигеть. Вот это хороший. Фух. Вот, блядь. Фух. Красавица. Красавец. О. Фух. Наконец-то выловил. В общем, собрались мы. Поехали домой. Фу. В общем, поймали мы 4 штуки. 2 прям неплохих. Очень такие хорошие. Время уже 12 часов ночи. Не клюет. Жерлицы все пустые, 18 штук было. Вот на одну попалось и все. Остальные мертво стояли. Короче, собираемся и едем домой. Всем, кому было интересно, ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал. Ни хвоста, ни чешуи на ваших водоемов. Всем пока. До встречи.